Сегодня, 5 мая, получили задание на уничтожение БМП, которое было похищено у наших войск. Вышли в район поиска цели, работали с наводчиком, по его командам наводились. При обнаружении, при поиске цели в этом районе, в районе Славянска, почувствовались были сбиты прошла очередь вероятно всего крупнокалиберный пулемет ударил с левой стороны вертолет начал по путевому управлению слегка неустойчив отказала основная гидросистема И начал уходить от, от, от этого места уходил как мог Сделал все, что, чтобы борт как бы спасти, спасти экипаж. Когда, ну уже когда дублирующая была на исходе, включилась дублирующая в работу, принял решение на посадку. Вокруг лес, болотистая местность, подходящего места нормального не было. То есть в ближайшую прогалину сели, сели нормально, то есть все живы Машина повреждена. Машина сейчас получается как находится где-то на земле или ее, ее, ее там где-то утопили? Машина находится в, в, общем в болотистой местности, там сели нормально, в принципе. Пошла гарри, вырубил сразу краны, вырубил электросистему, потому что начало там, там пошел запах гарри. Пош... Прошили борт, в общем, с левой стороны, гидрашку всего. То есть не а -а -а. было выбора. Если бы не сели, то есть там уже а -а -а. отказала дублирующая и могли просто рухнуть. Да, спасибо. Ребятам пришла восьмерка, не восемь ПСС, забрали нас. Сперва мы начали уходить от места падения, как забрали с собой оружие, забрали все с собой карты. Уходили лесами в нашу сторону, то есть подальше от Славянская. Вызвали борт ПСС, был мобильный телефон с собой просто, и получилось, мы связались, благо пришел в борт ПСС и забрал нас. Спасибо ребята, спасибо десантникам. Весь экипаж был жив. Экипаж жив. Благо, что бортового мы не взяли. Приняли решение не брать бортового, чтобы прошила именно грузовую, хорошо прошила. Могли потерять думаю, если бы он был.